703, 13, 176. Зеленое сиденье. Ульяновский проезд. Следующая остановка – Ульяновский бульвар. Будьте взаимно вежливы. Уступайте места пассажирам с детьми, инвалидам и людям старшего возраста. В салоне автобуса поддерживайте, пожалуйста, чистоту и порядок. Внимание! Автобус начинает движение. В избежании падения держитесь за поручень. Двести 92, 13, 19. Ульяновский бульвар. Следующая остановка – Ульяново. Ну, электричка опять. 703, 13, 109. Микроавтобус 646. 16 488 вроде. Ульяново. Следующая остановка – Автобаза. Уважаемые пассажиры, будьте внимательны при переходе улицы, соблюдайте правила дорожного движения.